Я приветствую вас, представители знака зодиака Стрелец. Таро расклад «Что спешит в вашу жизнь?». Таро прогноз, цыганский старинный пасьянс, события будущего. Таро на неделю с 21 по 27 апреля. Давайте узнаем, что нам подскажут карты. Кто или что спешит в вашу жизнь, мои дорогие стрельцы, и с чем это будет связано. И, возможно, это информация, новость, или это будет связано с конкретным человеком. А также достанем карты, как знаки судьбы, для чего вам все это было нужно. Или что вам на неделю хотят, как подсказку, передать высшие силы. Что нужно знать или нужно услышать. Давайте узнаем. И, конечно, останемся реалистами, всегда говорю об этом, любой прогноз или расклад не расскажет о личной истории каждого из вас. Но я надеюсь, что мы с вами проведем приятное время, и вы переложите на метафору карт свои намерения, цели, чаяния или какую-то тему, вопрос, который не можете решить. И как альтернативный вариант вы сможете рассмотреть. Словом, наш расклад будет вам чем-то полезным. Итак, события ближайшего будущего. Кто или что спешит в вашу жизнь? Смотрю я, и вы смотрите тоже вот так. Подкова, семейное счастье, вот такое начало. Поэтому внимание личной жизни, по крайней мере, контекст взаимоотношений. Это может быть как у людей семейных, как отношения с детьми или какие-то контакты с родственником, то, что вы планировали. Может быть и что-то не планировали, но контекст как раз положительный или в приятных эмоциях. А может быть, это история любви. Может быть, вы недавно встречались. Или пусть даже уже какое-то время. Значит, вы можете думать по этому значению, чтобы перевести на более серьезный лад ваши взаимоотношения. Не исключаю. Дорога. Возможно, это какое-то путешествие, далекий переезд. Или это вы планируете, может быть, мелкие какие-то перемещения в течение этой недели по инстанциям, ну или какие-то задачи. Давайте посмотрим, что нам раскроют еще. И пока я не вижу совпадений, должна сказать, что когда не выпадает сразу вот такая по картам насыщенность, скорее всего, спокойное течение жизни. Ну нет какой-то синкопы, когда с места в карьер все идет своим чередом. Ну давайте до конца выложим карты. Совпадает корона. И корона — это у нас символ власти. Вашей где-то власти, это в ваших силах многое осуществить, что-то сделать. Самое главное — согласование или какие-то контакты с вышестоящими организациями, может быть, с вашим руководителем. Может быть, вообще какие-то учреждения официальные вы посещаете для того, чтобы себе либо оформить документ какой-то, либо решить вопрос, согласовать, как мы говорим. Поэтому это, как и сильный мира сего, может быть такое. Представители власти, представители закона тоже не исключаю. Но и ваша-то позиция, она тоже достаточно сильна. Когда сочетаются в этом пасьянсе и ключ, и дорога, для кого-то это может означать далекий переезд или какая-то пусть и недолгая поездка, но именно дистанция увеличивается. Но помимо всего прочего, ключ. Это как ключ в руках иерофанта, если мы говорим по Таро. Это какие-то возможности. Это действительно, словно вам судьба посылает, ну, такой период, наверное, жизни, когда перед вами, к примеру, открываются определенные пути, дороги, вот конкретно. Раньше вы не могли что-то сделать, а вот теперь у вас получится осуществить. Или прежде были какие-то препоны, не могли оформить документ, или документ задерживался. А здесь теперь наоборот, что-то завершается или может получить
такое гармоничное продолжение, когда не нужно делать что-то на надрыве или на каком-то эмоциональном напряжении. Мы говорим, как перед нами судьба, Вселенная открывает возможности. Вот как раз по ключам или по ключу что-то подобное и происходит. Для вас может быть как зеленый путь буквально, осуществить какую-то свою идею, мечту, мои дорогие стрельцы, какое-то намерение. Поэтому будьте внимательны. Когда ключи выпадают, есть судьбоносность. Вот именно в этом значении. И мы говорим, что спешит в вашу жизнь. Возможности, в принципе. С самого начала по картам пасьянса нам хотят сказать: не упусти, стрелец, какую-то возможность. Как и в личной жизни, как и в согласованиях, так и буквально это на продолжительное время. Может быть, вы закладываете некоторый базис своего собственного успеха на далекий период жизни, правда, документы, может быть, знаете, какие-то составление важных бумаг при решении еще и финансовых вопросов, потому что иногда совпадает вот именно этот конверт, как будто с печатью сургучной, как прелюдия получения денег, или составление трудовых договоров, или пересмотр каких-то трудовых контрактов. Может быть, это и концепция личной жизни, и здесь у каждого по-своему, и я могу предположить, все же мы все разные. Если ваша история личная, не самая веселая, будем говорить. И у кого-то я могу допустить сейчас разводы даже, почему нет? Или выяснение даже отношений, такое тоже могу допустить. По крайней мере, в эту неделю вы можете договориться, услышать как будто друг друга без эмоционального, опять же, напряжения или без предвзятого какого-то отношения, а просто вот так беспристрастно рассмотреть какую-то ситуацию, чтобы, может быть, принять соломоново решение по какому-то сложному вопросу, по которому прежде вы не договорились. Тут может быть такой, знаете, как возврат к тому, что прежде мы это не осуществили, а теперь мы это осуществить можем. Но все-таки, что спешит в вашу жизнь, я должна сказать, у вас совпадает, я уже не складываю, последние две карты. Это значение колокола, и это неожиданное известие. Чаще всего колокол ассоциируется с неожиданным известием, которое извне. Ну, может быть, вы услышите что-то. Это могут такую весть нам принести или люди какие-то могут, те даже люди, которые случайны в нашей жизни. Мы можем что-то и внезапно услышать. Может быть, мы что-то и прочитаем, да. И это не то, что вот лично именно вашей жизни касается, но это, как, мои дорогие стрельцы, как общая температура по больнице, как будто каким-то образом влияет и на вашу жизнь тоже. Вот с этой новостью вам словно нужно провзаимодействовать. Или, может быть, то, что вы услышите, каким-то образом откликается в ваших поставленных целях или в том, что вы планировали. И поэтому я могу предположить, что информация внезапная, неожиданная, то, может быть, вы предполагали, что дело может получить такой ход, но где-то не все вы просчитали. Тогда по этому значению все же нужно подумать, как бы выход из создавшегося положения определенно будет. А здесь для кого-то может проиграться и так. Не было бы счастья, да несчастье помогло. То есть то, что нас ставит в тупик или словно шокирует от своей, ну, совершенно неожиданности, какой-то факт. Мы его узнаем. Но в последующем, если мы так хладнокровно подумаем, поразмышляем, сядем, так, что же мне с этим делать? Или зададим себе вопрос: ну хорошо, я на это не влияю, изменить это не могу. А как я могу это немножко так перестроить на свой лад или себе в пользу? И поверьте, мои дорогие стрельцы, вот это как раз и будет эта пословица, когда вы увидите какие-то для себя альтернативные варианты, которых прежде даже не предполагали. Может быть, не предполагали, что вам придется этим заниматься. Я здесь вижу еще, у вас ангел совпал. И ангел очень доброе значение, потому что, ну, буквально ангел, как высшие силы, вам помогает. Но если мы вернемся к нашей земной жизни, и есть доброжелатель, или то лицо, которое к вам относится искренне. В наше сложное время это немаловажно. Пусть один человек, но это значит уже очень многое. Смотрю, что у вас еще совпало.
В нашем пасьянсе мы можем сложить значения как по горизонтали, так и по вертикали, крайние ряды. Поэтому проверяю. Смотрите, вот еще у вас выпадает такое значение. Значит, мы с вами сказали, вот так сразу немножко подытожим. Есть, с одной стороны, у вас как бы, да, колокол. Вот и то, что я постаралась передать, значение. Но мы с вами начали получение конверта, документа или какой-то новости. Тут две как бы новости. Одна может буквально выражаться либо в деньгах, или касаться денег, или это вы получаете важную бумагу какую-то, и она перед вами открывает путь. Но, видимо, будет еще и вот это, я говорила, да, неожиданность, к которой мы не готовы. И вот я теперь вижу, у вас совпадает еще мельница, мои дорогие. Это, знаете, как пустые разговоры. И кто знает, при пустых разговорах, может быть, или что-то вы обсуждаете, или непринужденно ведете с кем-то беседу, и человек проговорился. И вполне вероятно тогда анализировать информацию, даже случайно услышанную от кого-то, для вас имеет смысл. Может быть, вот эта новость, которая поначалу действительно шокирует, а потом вы придете к выводу, что, ну да, тут что-то вы откажетесь, потому что раз выпадает мельница, мы сказали пустые разговоры, значит, это может быть и какой-то фейк, но тем не менее, даже в каком-то спорном моменте там будет рациональное зерно, и вам действительно это каким-то образом может помочь. Не будьте несколько предвзяты на эту неделю, потому что здесь не все вот так однозначно. Здесь где-то и вам приходится балансировать, мои дорогие стрельцы. Смотрю, что у вас еще совпало. Пока перемешаю карты. Не вижу я больше совпадений, поэтому мы с вами идем дальше. И первый наш вопрос. Что же или кто же спешит в вашу жизнь, события ближайшего будущего? На неделю достанем. Первая карта. И вторая карта – знаки судьбы. Что вам нужно услышать, что вам важно знать, что вам хотят передать высшие силы, на чем заострить ваше внимание. И вторые карты мы достанем, к чему все идет, или какое продолжение следует от того заданного вопроса, когда мы спросили, кто или что спешит в вашу жизнь, какое продолжение следует, и к чему все идет, или какое продолжение, будет ли, да, это по знакам судьбы. Знаки судьбы или как подсказки. По основным сферам жизни мы достанем с вами две карты. Первая – это ваши достижения, работа, профессиональная деятельность. У кого-то учеба, у кого-то деньги. Энергии смотрим. А вторая карта, она будет символизировать любовь и личную жизнь. Итак, давайте узнаем, что или кто спешит в вашу жизнь. Король Пентаклей. Король Пентаклей – это надежные люди. Но, может быть, это где-то сродни вот этого ангела-хранителя или того человека, на которого вы можете опереться. По королю Пентаклей идут те люди, которые дают дельные советы. Не в пустоту что-то, а может быть так, а может быть не так, а дают конкретным, например, подсказку, как лучше обустроить какое-то дело или решить вопрос, может быть, с какого боку подойти к решению этого вопроса. Но есть, правда, какая-то полезная информация, или, можно сказать, полезный человек также. Иногда по королю Пентаклей это будет свидетельствовать о делах семейных, потому что наши близкие проходят тоже по этой карте из разряда тех, которым мы именно доверяем, или которые вам, может быть, помогали, поддерживали. Может быть, и вы кого-то поддерживали. Здесь к вам могут откликнуться. Но все же мы спросили, кто или что спешит в вашу жизнь. Человек конкретный, вот нам персональная карта выпадает. И она больше говорит о тех людях, кому мы можем доверять. Может быть, вы решаете какие-то финансовые вопросы. И иногда проходят банки или банкиры, или работники, да, банков. Когда вы тоже можете в банке получить какую-то нужную информацию. Кто-то может гасить кредит, или погашать, точнее, кредит. Кто-то, наоборот, узнает, как взять ипотечный кредит. Но вот единственный момент. Король Пентаклей – надежная натура.
С чем у него сложновато? С вдохновением, потому что он слишком приближен к практике. Где-то вот этот душевный полет не очень свойственен этому королю. И мы можем, с одной стороны, где-то заскучать в уголке, или нам может что-то не нравиться, нам может, кстати, хотеться какого-то драйва. А тут сам по себе натура человека такова, что он предпочитает все то, что размеренно, уверенно, надежно. Но где-то я могу сказать, мы ведь можем с вами рассмотреть эту карту, как и что спешит в вашу жизнь. Вот такие энергии. И тогда это как знак судьбы. Примите это во внимание, что и вам самим, мои дорогие стрельцы, как минимум в эту неделю желательно быть в тех энергиях, которые я описала по карте Король Пентаклей. Для вас это тоже как своеобразный знак судьбы. Но давайте мы еще знаки судьбы. Что вам нужно услышать? Ну вот теперь понятно зачем. Потому что по пажу чаш это хорошее настроение. И так вот немножко карта забегает вперед и говорит: стрелец, у тебя будет хорошее настроение. У тебя и вдохновение, и воодушевление. На эту неделю, ну как-то больше позитивных, радостных эмоций, душевного тепла. Или каких-то даже известий, но в каком-то более, опять же, позитивном ключе, или конкретно, может быть, какое-то дело вы решите, вопрос закроете, и, понятно, нас это тоже радует, но не замечтайся. Не случайно по пажу чаш проходит еще какая-то незрелость или невнимание, вот, кстати, невнимание к деталям. Почему так говорю? Потому что, или акцент делаю, потому что король Пентаклей, мы вот как раз с вами говорили, размеренно, умеренно, но надежно. Да, добрые дела на успех не делаются. А здесь нельзя замечтаться, несмотря на добрые такие эмоции, на доброе позитивное настроение или доброе небо, добрая энергия, мои дорогие стрельцы, в отношении вас в эту неделю. Но, посмотрите, человек сидит, мечтает, вот конкретно. Какая-то история любви нам показана. Но почему-то он себе, да, представляет, он выпал из этой реальности. И вот нам все-таки художник зачем-то ведь изобразил Хрюшу, например, с крыльями. И мы знаем, свиньи не летают. И кубок, вот эта чаша, нам кажется, что она полная. Но на самом деле она может оказаться и пустой. Поэтому не наделить каких-то людей, даже из добрых побуждений, не наделить этих самых людей теми качествами, которыми они не обладают. Может быть, для этого вам нужно и необходимо, как знаки судьбы, детализация какого-то вопроса, вашего проекта, быть внимательным к своим контактам вообще, больше быть таким рационально продуманным, вот как король Пентаклей. Может быть, тут даже вот это вдохновение или какой-то позитивный настрой будет вас захватывать, и вам может казаться, что ну вот так будет всегда. Или вот теперь как будто что-то поменялось. А по пажу чаш мы не бежим впереди паровоза, потому что нам говорят: вдохновись моментом или этим периодом. И поэтому впустить романтику, мечту, какие-то встречи, свидания, мои дорогие, прекрасно. Вот от этого ни в коем случае нельзя отказываться, потому что вас это эмоционально подпитывает. Но сказать, что мы выносим вердикты или строим грандиозные планы по пажу чаш, то нет. Это как и наше какое-то воодушевление, но карта иногда может свидетельствовать как знак судьбы, незрелость человека какого-то. Может быть, того человека, которого вы недолго знаете. Нам здесь говорят, что есть как минимум одна персона, в которой вы уверены. Насчет остальных нам пока не говорят. И, видимо, в вашем социуме или в ваших контактах на этой неделе будут и такие, которые, ну, красиво говорят. Или вас, ну, вам хочется с ними даже общаться. Но сказать, что это продлится как-то долго, мы пока не можем. Поэтому эта карта нас возвращает к реальности. И это как знак судьбы. К чему все идет. Вы знаете, даже у тех, у кого сейчас ну, какая-то патовая ситуация или очень сложный какой-то период жизненный, по тройке мечей это израненное сердце. Да, это сердце нам уже заштопанное показано, оно уже не болит. Это всегда карта прошлого. Это карта здорового равнодушия, как я всегда говорю. Самое главное, это карта выздоровления. Нам какой-то прежний опыт нас жизнь не только мучит, но и учит.
нам помогает не повторить какую-то ошибку. Может быть, и не надеяться на авось. Может быть, и не надеяться на какие-то или чьи-то пустые обещания. Может быть, и себя где-то в своем воодушевлении тоже. Или наоборот, в какой-то хандре. Вполне вероятно. И такое, с учетом этой карты, остановить себя. Потому что как будто все то, что происходит в вашей жизни, оно не лежит в чувствах. Может быть, оно прежде через чувства было пропущено, и это было очень болезненно. Но сейчас этот период, по крайней мере, эта неделя, это больше про практику и рационализм. И вот это здоровое равнодушие, оно у нас появляется тогда, когда мы себя заново не раним, снова и снова вспоминая о том, что было когда-то, но это уже давным-давно закончилось. Я сказала, как Его Величество, опыт. Имеется в виду, мы оставляем ситуацию, мы просто ее не повторяем. Но теперь уже, я сказала, также боли нет. И не стоит эту боль своими воспоминаниями о ком-либо или о чем-либо, ну, как будто теребить. Если мы будем снова и снова погружаться в какую-то прострацию, вряд ли нам это поможет. А как раз эта неделя может принести выздоровление. Или, мои дорогие, какие-то правильные подсказки. Мы ведь сказали «заштопанное сердце». То есть шрамы эти мы никуда не денем. Но, может быть, они словно ноют в нужный момент, останавливая нас от какой-то поспешности. И в этом я вижу знак судьбы или к чему все идет. Зри в корень, стрелец. Вот где-то так. К чему все идет, Паш Чаш? Знаете, всегда по аркану Иерофант вот эти вот ключи. Ну, пусть в этой колоде ключей не прорисовали, но, в принципе, это возможности. Это может быть еще и жизненный какой-то экзамен. Или кто-то из вас, мои дорогие стрельцы, конкретно экзамен жизни сдает. Я должна сказать, даже где-то, если по королю Пентаклей уверенно, надежно, может быть, и не торопясь, это тоже символ где-то по карте Иерофанта. Но это старший аркан. Будьте внимательны к новостям, будьте внимательны и к людям. Вы здесь можете разобраться со сложной ситуацией, причем будьте дипломатами, потому что вам тогда, ну, где-то не включаясь эмоционально, вам будет очень просто, я смело это говорю, вот так вот как-то философски увидеть какую-то тему совершенно по-другому. Она вас уже не ранит, у вас своего рода выздоровление, и кто знает, вот теперь уже как будто и может начаться вот этот путь наверх или вот эта лестница, которая будет свидетельствовать, пусть вы в самом начале этого пути еще пока находитесь, потому что закрываете какие-то гештальты или недавно только закрыли, да, вы себя на что-то, может быть, уговорили или какую-то внутреннюю работу над собой провели, но по карте Иерофант это действительно открывается новое качество жизни. С одной стороны, какие-то ранящие ситуации нас больше не ранят, потому что мы так более философски, мудро видим то, что было прежде. Ну и Иерофант нищий не бывает, будем говорить, поэтому это где-то карта свидетельствует о том, что финансовое положение вещей, по крайней мере в разрезе этой недели, вы можете решать вопросы, но тут больше вашей такой концепции, когда вам что-то удается. Может быть, и будет какой-то повтор прежних отношений или прежней ситуации, или те люди, с которыми вы контактировали, прежде что-то не решили, не расставили еще все точки над «и». Но тогда на этой неделе практически все ключи в ваших руках. Вот все ключи в ваших руках, но более хладнокровно, рационально, если вы подходите к любому, мои дорогие стрельцы, вопросу, будь то это личная жизнь, и это где-то всегда бывают чувства, эмоции, это непросто, но если так более рационально, спокойно, по-философски, тогда получается и не поссориться, или не соскользнуть на эти самые эмоции, причем самые разные, как и со знаком минус, так и со знаком плюс, и в конечном итоге решить какой-то вопрос. По работе, например, да, может быть, вы не были согласны с руководителем, со своим, вы знаете, вы тут даже можете стать друзьями с этим руководителем, потому что благодаря откровенному разговору вы проясните или сумеете понять друг друга раз, и причем вы увидите друг друга в разном, как будто, если мы сравниваем прежний период и сегодняшний, как в разном свете. Вы можете изменить отношение к конкретному человеку, а он может изменить отношение к вам. Хорошо, давайте откроем следующую карту «Сфера ваших достижений».
Обновление, это правда. По аркаду нулевому это уже хочется чем-то новым заниматься или хочется что-то новое изучать. Я вполне могу предположить новые знакомства, новые контакты, может быть и много людей. Но вот глупость как бы не совершить или какую-то оплошность, это будет важно. Нам девушка показана, посмотрите, на этой карте. Ей хорошо, то есть она воодушевлена. И где-то это перекликается с предыдущей верхней картой и все то, что я говорила. Не наделить людей или, может быть, не ставить каких-то пока перед собой грандиозных замыслов на будущее. Да, вот эта траектория, это ступенька за ступенькой нам говорят. А нам девушка уже, она как будто позволила себе расслабиться. И вот она ухватилась одной рукой за какой-то такой сук ненадежный, а в другой руке, обратите внимание, она держит священный сосуд. Это как прообраз Грааля. И ей кажется, ну вот наконец-то что-то свершилось. Но она себя уже где-то не контролирует. И в результате, посмотрите, тут нам омут какой-то показан. И уже как какие-то силы начинают взаимодействовать и видят вот эту идею или вот как вот что-то ценное, то, что вы несете в своих руках. И ваша задача это попросту не упустить, но и самому где-то не соскользнуть с этого обрыва. Здесь, знаете, какое-то переходное значение может быть между прошлым и будущим. И, может быть, даже вам придется договариваться с человеком. И даже если вы договорились, я такое могу себе предположить, или какие-то контакты вы установили, причем вас это радует и перед вами открывает какие-то новые перспективы. Но не замечтаться. Это факт, мои дорогие стрельцы. Что же нам по личной жизни? Победа. Поэтому подкова, личное счастье, может быть и добрые эмоции. Может быть не все, кто-то не работает, да, будем говорить, и не стоит вот таких, ну, принципиально важных тем у вас на этой неделе к каким-то судьбоносным решением. Но, тем не менее, даже занимаясь какой-то обычной рутинной работой, с учетом нулевого аркана, будьте внимательны, мы можем как будто именно оступиться, не придать чему-то значению. Поэтому вообще на этой неделе не делать ничего на автоматизме, больше осознанности. Осознанности, как и информация, мы с вами говорили, неожиданности, ну и буквально, когда вы куда-то отправляетесь или идете. Все нам говорят как раз будет очень даже хорошо, потому что шестерка жезлов – карта победителя. Но вы эту победу должны сохранять. И как только мы ослабим хватку или внимание, все может пойти наперекосяк. Примите это тоже к сведению. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые стрельцы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.